В маленьком городке жила снежная королева, известная своей холодностью и равнодушием. Но за этой маской скрывалась горячая душа, жаждущая любви и тепла. Каждый вечер она смотрела на звезды, мечтая о том, чтобы растопить ледяное сердце и обрести настоящую любовь. Однажды она встретила прекрасного принца, чья улыбка могла растопить даже самый суровый лед. Они начали проводить время вместе, и снежная королева почувствовала, что ее холодное сердце начинает таять. Но она боялась признаться в своих чувствах, опасаясь, что любовь сделает ее уязвимой. Однажды, когда они вдвоем прогуливались по зимнему лесу, он сказал ей: «Ты как снежинка, падающая на ладонь. Ты такая хрупкая и нежная, но в то же время сильная и красивая». Эти слова стали для нее откровением. Она поняла, что любовь не делает человека слабым, а наоборот, придает ему силы и уверенности. Снежная королева решилась на отчаянный шаг. Она открыла свое сердце и призналась в любви. Принц был поражен ее искренностью и ответил взаимностью. Их любовь была подобна горячему солнцу, которое растопило все льды вокруг них. С тех пор снежная королева больше не была холодной и равнодушной. Ее сердце стало теплым и любящим, и она поняла, что настоящая любовь способна изменить человека и сделать его счастливым. На свете должен быть кто-то, кому от тебя нужно лишь одно: чтобы ты был жив и чтобы у тебя все было хорошо. Мне старый человек сказал, и я навек запомню эту фразу: не могут быть красивыми глаза, которые не плакали ни разу. Не может быть красивая душа, которая ни разу не страдала. А человек красив только тогда, когда есть сердце, а не кусок металла. Когда не хочешь, то имеешь. Имеешь это, не ценя. Когда теряешь, понимаешь, без этого уже нельзя. Очнувшись поздно, ты жалеешь. Жалеешь, что не замечал. Цени же то, что ты имеешь. Люби, пока не потерял.